Двери, блядь, закрывай. Тука, тука, тука. Ты... Чё? Так можно было? Ага, ага. Фигушки. Газировка. Самая маленькая ставка. Самая маленькая ставка. Такое сейчас. I like time. I like today. Максим Бог. Он же один Бог не что да подошел. Давай. Ова. Экипировку купить. Так. Угу. Поисковый дрон. Ага. Во. А, нога мила. Телевизора. Нет телевизора. Две ноги не мило. На. Зубы сильно. Я давно ее скачал. Да и вот. Я ее сбрасывал. Вот. Ну да. Витя. У меня эти ноги не имели вообще. Ай! Можно скачать приложение, которое взяла мультики. А у меня она сама по себе взломанная. О, давай это зимой видео снимать. На канал. Что тут снимать? Графика. Да. Я тебе можно все 10 пальцев сделать. Еще я сам могу сделать себе на этих. На все 10 пальцев. Можно на ноги тоже сделать. А? Можно на ноги тоже сделать. На ноги? Да. Они не будут держаться. Ну, маленькие тогда делать. Что такое? Ну да.
новый зомби. Купить. Флиш и лиш. Каменьку, да ладно. Так, смотри. Давай. Я читер. Да, блин, пальцы. 167 5 кубков. Не 167. Миллион 677. Опа! Уровень. У тебя только третья открывается. Да. Да я же говорю, я вот недавно начал играть. Я прохождение снимаю. Я давно, у меня там это где-то было. Толстяк это было. Я 3 раза уже проходила эту игру. Белый тестер. Вот здесь, да? А я 3 раза проходила ее. Толстяк был. Даже на другой стороне было. Я до моря доходила. Я полностью ее проходил 3 раза. Надо мясо разделить на кубики. Ивановы. Ха-ха-ха. Взял лук. Вышел, стул, пару понесел. Зомби пойманы. Кофе. О. Не могу видеть, как человек калечит шашлык. Помоги ему. Я сам все сделаю. Отец не скажет, что это ты приготовишь. Вот, да? Юля, помешай суп! Строй. Ну и... No. О, наконец. Так. Продать что-нибудь. Знаете что-нибудь. Какой-нибудь пирог. Ну давай. Все купил, что дальше? Ладно. Заканчиваем серию, да? Все. До свидания.